Здравствуйте, мои любимые подписчики! Сегодня хочу поделиться с вами, как я готовлю сироп от кашля из черного тутовника. Тутовник хорошенечко моем под проточенной водой. Взбиваем и ставим кипятить. Минут 10-15 кипятим, потом процеживаем. Жмых не выкидываем. Из жмыха можно приготовить очень вкусный компот. Теперь этот сок ставим на огонь, доводим до кипения и на медленном огне кипятим 3-4 часа до вот такого вот густого состояния. Этот сироп очень хорошо помогает зимой от кашля. Будьте здоровы, не болейте. Всего самого доброго.